Всем привет! Канал Несерьезно, серьезная вентиляция. В очередной раз испытываем новую систему, проверяем, что будет лучше. Система состоит из двух вентиляторов диаметром 160. Проверяем, равномерно все работает. Поехали! Йохо, почти одновременно, это здорово. Систему номер 1 мы дооснастили дополнительной трубой, а считает, что вентилятор в системе работает лучше. Проверяем. Запускаем. Поехали. Ну так оно и есть. Система номер 1 отработала лучше.